Рада приветствовать всех на своем канале «Жизнь женщин». В жизни нужно иметь один важный принцип – всегда брать трубку, если тебе звонит близкий человек. Даже если ты на него обижена, даже если не хочешь разговаривать, и уж тем более, если ты просто хочешь его проучить. Нужно обязательно взять трубку и выслушать то, что он хочет тебе сказать. Возможно, это будет что-то по-настоящему важное. А жизнь слишком непредсказуема, и кто знает, услышишь ли ты еще когда-нибудь этого человека вновь. Вот что пишет Лена. Взять вовремя трубку – это важно. Я вот так однажды вечером не взяла трубку, когда мне звонил брат. Нет, не потому, что не хотела с ним разговаривать. Просто не слышала звонок. Пыталась перезвонить, но он был недоступен. А на утро я узнала, что его не стало. С тех пор я всегда ношу телефон с собой. Вот только брат больше не позвонит. Очень важно принимать правильные решения и не упускать возможностей. К этому можно отнести решение всегда брать трубку, если вам звонят, особенно если это кто-то из родных или близких вам людей, и не тратить свое время на токсичных для вас людей и разные глупости по типу ссор или обид. Страх телефонных звонков. Почему люди боятся разговаривать по телефону? Что такое телефонный разговор? Это считывание информации только через один канал – аудио. Что при этом нужно учитывать? Тембр, ваш настрой и то, как подается ваш голос. Через голос можно считать все, начиная от внутреннего возраста человека и заканчивая банальными вещами, из какого он региона, какой у него уровень образования. Поэтому постарайтесь настроиться позитивно, говорите уверенно и обязательно в хорошем настроении. Брать трубку – это важно именно потому, что никогда не знаешь, что именно вам хотят сказать или предложить. Никогда не знаешь, какой звонок может стать последним или поворотным. Возможно, вам скажут или предложат что-то такое, что кардинально изменит вашу жизнь раз и навсегда. А возможно, что-то случилось, и только вы можете помочь, и вы действительно сейчас очень нужны кому-то из ваших родных или близких. А потом вы будете еще долго сожалеть, что проигнорировали тот звонок. Поэтому мое мнение такое. Будьте всегда готовы поднять трубку, если вам звонят. Конечно, если вы поймете, что это что-то совсем вам не важное, то вы можете также быстро и закончить свой разговор с абонентом. Здесь уже речь идет об умении отстаивать свои границы. Но отпустите свой страх перед неизвестным и не бойтесь нового. Будьте готовы и открыты к возможностям, которые могут внезапно появиться на вашем пути. Будьте готовы жить на полную и принимать все это здесь и сейчас. Ведь иногда решения нужно принимать быстро, а еще всегда старайтесь делать то, что можете не откладывать на потом. Так вы сэкономите себе время и нервы. А еще это о желании жить, получать удовольствие от этого, заряд энергии и страсти. Да и это ведь все ваш ценный опыт. И, конечно же, не забывайте, что жизнь слишком коротка, чтобы тратить ее на такие глупости, как ссоры, замалчивание проблем, обиды и недоговоренности, а еще людей, которые осознанно отравляют вашу жизнь. Ведь с кем вы взаимодействуете и проводите времени больше всего, такими и сами становитесь. Помните об этом. Поэтому избавляйтесь от всего этого быстро и не задумываясь. Время слишком ценный ресурс, чтобы так безответственно им распоряжаться. Ведь никто никогда не знает наверняка, сколько кому времени отмерено на этой земле. Каждое мгновение – это и есть ваша жизнь, которая происходит прямо здесь и сейчас. Поэтому наполните эти мгновения чем-то действительно стоящим и заслуживающим внимания и смысла. А вот еще одно мнение девушки на этот счет. Звонить в наше время стало дурным тоном. Это не относится к работе в офисе, родственников, у которых нет смартфона, важным срочным событиям или ситуациям, когда нет интернета. Некоторые важные вопросы на работе решаются через мессенджеры.
Звонок телефона сегодня это необычное явление для меня. Мой телефон звонит настолько редко, что при звонках я вздрагиваю. Я заметила, что у многих людей существует страх телефонного разговора. У меня и других знакомых мне людей вызывает дискомфорт поднять трубку, набрать номер и позвонить. Это ж надо там с ним разговаривать еще. Другое дело написать. Отправила сообщение и сидишь, веселишься. Когда человеку будет удобно, он ответит. Ни себя не напрягаешь, ни его. Многие люди действительно боятся звонить. В том числе поэтому они просто не приспособлены к работе менеджера по продажам. Мало того, что там надо кому-то что-то продавать, так еще бесконечно звонить, ужас какой. Я в свое время выдержала 3 месяца. Это мучение. Честно, я просто не понимаю, зачем сегодня звонить, если можно написать. Мессенджеры в этом плане просто спасают человечество. С другой стороны, есть такие люди, аудиалы. И я тоже знаю нескольких таких. Они просто не воспринимают информацию, не верят ей, пока не услышат ее голосом. Часто они читают сообщения, потом перезванивают и переспрашивают. Им просто жизненно необходимо услышать ее голосом. Хорошо, их я готова понять. Звоните, перескажу. Я просто не понимаю. Одна начинает мне внезапно звонить даже по Фейсбуку. Да, там есть такая функция. Я, может, вообще сейчас за рулем. Да и кто тебе сказал, что я хочу с тобой сейчас разговаривать? Напиши ты сообщение, это же мессенджер. Будет время, отвечу. Другой звонит в скайп ни с того ни с сего. Причем звонит всегда поздно вечером, потому что находится в Италии, а посчитать разницу во времени, видимо, ума или так-то не хватает. Я, естественно, просто не отвечаю. У меня как-то нет желания в час ночи слушать излияние о том, как он скучает, и рассказывать, как тут у нас дела. Конечно, говорить голосом тоже порой нужно и хочется. Так вот, с подругами из других городов мы предварительно списываемся, мол, давай созвонимся, чтобы и ей было удобно, и хотелось поговорить, и мне. И есть такая вещь, когда нам кто-то звонит, мы просто не хотим с ним сейчас разговаривать. Хотя к человеку относимся в целом хорошо. Но неподходящий момент сейчас. Иногда я не беру трубку, а потом отправляю сообщение, мол, привет, чего звонил? Понимаю, что тема спорная, но думаю, что многие со мной согласятся. Мессенджеры сейчас спасают человечество от мучений телефонных разговоров. Мы больше не живем во времена домашних телефонов. Сейчас написать сообщение не только удобно, но и бесплатно. И действительно, известную песню про телефонный звонок в наши дни пора переделывать. Не звони мне, не звони. Не звони мне, ради Бога. Сообщение напиши тоном тихим и глубоким. Да простят меня мобильные операторы. Через пару лет можно будет выпускать имиджевую рекламу о том, как круто звонить друг другу по телефону. Очевидно, что этот тип связи постепенно отмирает. Звонить теперь можно даже по Вайберу и Ватсапу. Такие дела. Не бойтесь быть искренними. Любите, цените, пробуйте что-то новое, говорите о своих чувствах. Обнимайтесь, целуйтесь, принимайте и отдавайте. Не бойтесь всего этого. Всегда, при любых условиях и обстоятельствах, будьте добры и оставайтесь людьми. Это очень важно. Это то, что действительно спасает наш мир. Напишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Вы всегда отвечаете на телефонный звонок? А когда в обиде? Если тема понравилась, подпишитесь на канал и поделитесь с друзьями. А я благодарю всех за лайки, репосты и отзывы. До новых выпусков. Пока.